утро, уважаемые телезрители! Если вам постоянно хочется соленых огурцов, да еще с шоколадными конфетами, тогда два варианта. Либо у вас неординарные вкусовые пристрастия, либо вы в положении. Если со вторым мы угадали, тогда ближайшие 10 минут не пройдут для вас зря. Сегодня мы решили узнать, чем и как должны питаться будущие мамы. Усаживайтесь поудобнее, в эфире клуб здорового питания. Для нашей молодой семьи, на самом деле, это очень важный и ответственный шаг. Мы готовились к этому 7 лет. То есть 7 лет мы, можно сказать, готовились к появлению малышу. Мы жили маленькой семьей, но вдвоем. Сейчас, наконец-то, долгожданное прибавление. Осталось ждать уже недолго, всего 2 месяца. Скорее всего, будем ожидаем, по крайней мере, доченьку. Вот. Ну, конечно, сейчас очень готовимся. Представьте, ваш ребенок родится и с малых лет начнет демонстрировать чудеса грамотности. Кого хвалить? Маму, которая не только развивала способности малыша, но и в период беременности правильно питалась. К примеру, ела яйца, говядину, морскую капусту. Оказывается, от таких продуктов с содержанием йода напрямую зависит, к примеру, грамотность. И это только один пример. Самое главное, чтобы рацион был очень разнообразный. Ну, по крайней мере, так говорит мой врач, которого я наблюдаю. Самое главное, чтобы было и белки, и углеводы. В любом случае, конечно же, стараешься есть все натуральное, все разнообразное. Ну, прежде всего, это молочная продукция, это прежде всего какие-то мясо, например. То есть в нем есть гемоглобин, который, несомненно, буквально за месяц, наверное, то есть вот, удается поднять гемоглобин, питаясь просто вот говядиной, и это здорово, это классно. Что касается женщины в интересном положении, здесь существует несколько основных правил за рекомендациями кандидату медицинских наук. В первой половине беременности, до 20 недель беременности, не должно быть никаких особых требований для приема пищи по сравнению с тем, как пациентка привыкла питаться раньше. А вот во второй половине беременности, после 20 недель, здесь следует обратить внимание на то, что метод приготовления пищи должен быть иной. Он должен быть отварной, духовой или паровой. Жареная, жирная, острая – это нецелесообразно. Это вызывает дополнительную нагрузку на организм и приводит к сбоям, срывам в приспособительных реакциях в организме в целом. Второй момент. В течение дня у будущей мамы должно быть 6-8 приемов пищи. Но это не должны быть перекусы на бегу. Фастфуд, так называемый, пища быстрого приготовления, пища, которая на углу. Это должна быть настоящая еда, которая приготовлена в условиях домашних или приближенных к домашним. И, естественно, должны использоваться продукты, которые будут натуральными, которые будут охлажденными, но они не должны быть мороженными, перемороженными по несколько раз. Вот это принципиально важные моменты. Продукты с малым количеством консервантов или вообще без консервантов. Потому что любые продукты длительного хранения, если мы берем, например, молочные продукты, больше 3 суток без консервантов молочные продукты к употреблению непригодны, больше 3 суток. А если они больше этого времени, надо будет думать, что консервантов будет достаточно много. Они различные, и приспособительные реакции, и реакции со стороны женщины на консерванты, они всегда будут непредсказуемые. И очень аккуратно, осторожно к этому надо относиться. Именно поэтому из огромного ассортимента современных товаров старайтесь выбирать те, что наиболее подходят под определение натуральный, экологически чистый деревенский продукт. Ну и раз уж мы заговорили о молочных продуктах, напомним, что они должны быть в рационе обязательно, в том числе и творог. Благодаря ему женщины в положении могут восполнить запасы кальция. Творог – это идеальный продукт для будущих мам. И, казалось бы, выбрать его проще простого. Но и здесь стоит задуматься. Кальций и другие полезные вещества можно получить только из натурального деревенского творога, того, что был изготовлен из цельного молока. Именно такой мы и нашли на прилавках магазинов качественных продуктов планеты Земля. Важный признак натуральности – он всегда свежий, так как может храниться не более 72 часов. Стоит запомнить, что, заменяя натуральный творог бесполезным творожным продуктом, мы лишаем свой организм полезных веществ. Вместо молочного жира в составе, как правило, растительные масла или трансжиры. К пользе они не имеют никакого отношения. Основное количество пищи по калорийности должно приходиться до
до 16-18 часов. Не позже. Ну и после 18 часов принимать пищу надо. Но эта пища должна быть с медленными углеводами, пища без высокой калорийности, с обязательным включением кисломолочных продуктов, потому что именно в кисломолочных продуктах есть ферменты брожения. Именно они и поддерживают благоприятную среду в кишечнике для жизнедеятельности полезных микроорганизмов. Далее обратим особое внимание. В рационе питания беременной обязательно должны быть продукты животного происхождения. Мясо и рыба – источники незаменимых жирных кислот. Без них организм не может расти полноценно. Предпочтительнее красное мясо – свинина, баранина или говядина. Однако все, что мы рассказали о пользе мяса, мало подходит к продуктам, полученным интенсивным способом, когда животное за счет гормонов роста выращивают в 2 раза быстрее. Другое дело деревенская говядина из собственного фермерского хозяйства. Бычков здесь растят, как и положено, 1,5-2 года и только на натуральных кормах. Плюс ко всему говядина не замораживается и продается только в охлажденном виде. Собственно, такими же преимуществами обладает и прудовая рыба, что ежедневно поставляется в магазин качественных продуктов «Планета Земля» из Бессоновского района из собственной рыболовецкой артели. От белковой пищи переходим к не менее полезным овощам и фруктам. Их должно быть в рационе беременной преимущественное большинство. Клетчатка необходима. Если говорить об овощах и фруктах, то самые лучшие овощи и фрукты, где много клетчатки, те, которые региональные, те, к которым привык наш организм. И я думаю, что тогда проблем-то вообще не будет никаких. Тем более, что на прилавках уже появились огурцы и зелень собственного производства нового урожая. А что касается фруктов, вместо импортных апельсинов и ананасов стоит свое внимание переключить на наши отечественные яблоки. Не забывать и о том, что свежие ягоды, протертые с сахаром, тоже большой источник витаминов. Ну и как даме в интересном положении обойтись без полезных соленостей? Врачи утверждают, беременные могут себе в этом не отказывать, особенно в первой половине беременности. И только если это будут квашеные овощи, а не консервированные с применением уксуса. И если они будут так, для аппетита, а не в качестве основного блюда. Сегодня мы вам рассказали действительно о полезных продуктах для беременных. Из них вы можете составить свой ежедневный рацион. Причем сделать это могут даже те, кто пока и не собирается становиться родителем. Ведь диета для беременной, по сути, это идеальная диета для человека, который хотел бы быть здоровым. А мы отправляемся на кухню, чтобы порадовать вас новым рецептом полезного блюда. Доброе утро, уважаемые телезрители! Привет, Никита! Здравствуй, Сергей! Сегодня клуб здорового питания поменял свое место обитания. Я заговорил стихами не напрасно, потому что тема нашей сегодняшней передачи – это прекрасные, красивые девушки, которые находятся в интересном положении. И, судя по всему, мы для них приготовим замечательное блюдо. Какое, Никита? Ну, Сергей, ты знаешь, что у беременных всегда своеобразный вкус, и я покопался в своей книге рецептов и нашел что-то интересное. Сегодня мы будем готовить говядину, запеченную с курагой, черносливом, чесноком, а на гарнир мы будем подавать зелень. Ну, Сергей, во-первых, это все полезно, потому что говядина – это с нашей фермы. Она кормилась естественными кормами, никакой либо химии, поэтому она 100% принесет только пользу организму. В зелени у нас содержится большое количество витаминов, а именно также еще и фолиевая кислота, которая очень нужна для наших будущих мам. В кураге и черносливе у нас содержится большое количество магния, кальция и железа, которое тоже будет благоприятно влиять на организм мамы и ее ребенка. Ну а я хотел добавить, дорогие друзья, что вся зелень собственного производства и, конечно же, без всевозможных различных ядохимикатов и всевозможной химии, поэтому исключительно полезно и натурально. Запекать мясо довольно просто. Первый берем кусочек постной говяжьей вырезки, делаем глубокие надрезы для того, чтобы мясо быстрее приготовилось. А пока наш уважаемый и всеми любимый эксперт в области здорового питания магазина качественных продуктов «Планета Земля» Никита занят разделкой мяса, я займусь шинковкой сухофруктов. Курагу и чернослив нарезаем на кусочки средней величины, мелко режем чеснок. Этими продуктами мы и будем фаршировать говядину. Запекать наше блюдо будем в фольге, но прежде сдобрим кусочек говядины растительным маслом и натрем солью. Завернем в фольгу и отправим в духовку где-то приблизительно на час. А пока основное блюдо готовится, расскажем, как можно разнообразить обед или ужин и сделаем домашний зеленый соус. Для приготовления нашего соуса нам
понадобится измельчить петрушку и укроп, мелко нарезать чеснок и добавить сметану. Необычный вкус соуса вам должен понравиться. Пары-тройки ложек густой деревенской сметаны вполне хватит для того, чтобы его заправить. Не забудьте немного посолить. А вот в качестве гарнира сегодня мы хотели бы предложить будущим мамам к основному блюду молодой шпинат. Благодаря высокому содержанию железа он поможет поддержать нормальный уровень гемоглобина. Он малокалорийен, богат белком, содержит йод. В общем, идеальный продукт для беременных. Ну что же, уважаемые телезрители, наш вкусный и полезный обед или ужин получился. Но важнее то, что в этом блюде есть все необходимые для будущих мам вещества. А нам осталось пожелать им и их будущим детям здоровья. Любите своих женщин, балуйте разными вкусностями и помните то, что жизнь – удивительная штука на планете Земля.